Всем привет! Хочу рассказать поподробнее. Немножечко я изучил данную сигнализацию, и хочу рассказать, как она работает. Немножечко коснусь основных функций по настройке данной GSM сигнализации. Значит, первое, что нам нужно, это набрать сервисный пароль. Это 4 восьмерки. Нажимаем. И нажимаем клавишу решетка. Введите команду. Мы зашли в режим настройки, загорелся индикатор Set. То есть теперь можно выполнять функции по настройке. Допустим, мы хотим поменять пароль пользователя. Нажимаем 30. И выбираем, меняем пароль пользователя. 2. Например, 4 двойки. И нажимаем решетку. Настройка выполнена. Все, режим, пароль пользователя мы поменяли. Для того, чтобы нам зарегистрировать номер, на который будет сигнализация звонить, нам нужно, нажать, выбрать команду 51. 1. Набрать номер телефона. И нажать клавишу решетка. Так можно, в принципе, до 3 номеров. То есть здесь установить. И если какой-то из номеров занят, то автоматически будет набор идти на другой номер. Таким образом. Я уже себе номер установил. Сейчас мы попробуем, проверим, как работает сигнализация. Поставил батареечки в датчики. Кстати, хочу рассказать, здесь встроенный аккумулятор 7,2 вольта. В принципе, на практике проверял где-то часа 3-4 точно сигнализация держит и работает от встроенного аккумулятора. В случае перепадов напряжения, либо отключения электропитания, то есть она еще некоторое время может работать. Даже при полной разрядке и отключении сигнализация все равно сохраняет номер в памяти. Так что номера, единственное, что сбивается время на дисплее, но номер, в принципе, он сохраняется и перенастройки не требует. Давайте попробуем, поставим на охрану. У нас есть датчик объема. Сейчас мы его включим. Работает. Значит, там ставится батареечка. Работает он на батарейке 9 вольт крона. И датчик Геркон. Здесь ставится батареечка маленькая 23А на 12 вольт. В комплекте батареек не было, пришлось покупать отдельно. Значит, геркончик у нас замкнут. Ставим на охрану. Поставить можно как с брелка, нажав на кнопку, либо автоматическая постановка на охрану. При автоматической постановке на охрану вы просто нажимаете на кнопку и уходите с объекта. Закрываете все. У вас есть время. В среднем где-то здесь, наверное, полминуты. То есть он дает вам время на выход из охраняемого объекта. Сейчас попробуем, протестируем. Сирену подключать я не стал, потому что работает она довольно-таки громко. Возможно, даже на своем объекте ее подключать и не буду. Будет скрытая охрана. Телефон. Ждем, когда сейчас встанет на охрану. Охрана включена. Все, сигнализация стала на охрану. Как только появляется движение, датчик объема у нас сработал.
идет звонок на мобильный телефон. На телефоне мы снимаем трубку. Вот, сигнализация проговаривает, какая зона сработала. Вот, и вы на телефоне можете отключить сигнализацию, нажав клавишу 2. Включить ее опять, поставить на охрану, нажав клавишу 1. Или нажав клавишу 3, прослушать охраняемый объект. Вот. Сейчас проверим работу гиркона. То есть поставим на охрану с помощью брелка. Охрана включена. То есть включили на охрану. Вот. Как только произошло размыкание датчика гиркона, пошел сигнал тревоги, и к нам на мобильный телефон идет звонок. Вот. Нажмем двоечку. Зона 1. Тревога. Дверь. Охрана выключена. Охрану выключили, либо опять ее поставили. Это уж на ваше усмотрение. Вот таким вот образом работает данная сигнализация. Всем, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, смотрите мои новые видео. Всем спасибо, пока.